Ребята, всем привет! Ну вот наступили очередные выходные и очередной выезд на рыбалку, соответственно. Сегодня погодка, мягко говоря, вроде обещают тепло, это уже хорошо, но снег и ветер. Ветер 5, порывы 10 метров в секунду. Сейчас вот у нас такая вот погодка, прям валит снежок. Но здесь до гаражей доехал, прям это хорошо, прям дует. Собакин на месте, все, загрузился. Сегодня планируем поехать в Боровое. Что-то решили, проверить ближние рубежи, что да как тут происходит. Потому что вверха ездили 2 раза, тоже как-то не особо. А кататься там, накатывая по 400 километров, там из-за одного-двух судачков пока что, по крайней мере, что-то у нас охотка отпала. Поэтому надеюсь, что сегодня в Боровом полазим, может что получится. Я надеюсь, что что-нибудь получится поймать. Информация была, что вроде проклевывался, но мелкий. Но среди мелкого вроде и крупный проскакивал. Ну и окунек на неделе, говорят, проскакивал. Поэтому, может быть, что-то из этого нам сегодня попадется. Поэтому, ребята, что у меня получится сегодня, вы обязательно увидите в этом видео. Погнали! Ребята, вот мы уже на Обском водохранилище, там не стал снимать, темно. Но здесь, конечно, не знаю, что будет со звуком, потому что ветер, снег, он вообще все белым-бело. Сапог еле-еле видно. Боливарчик привез. Вот так вот у меня получается потихоньку, периодически, потихоньку, подделываю, что кому интересно будет, задавать вопросы. Ладно, будем приступать к рыбалке с пацанами. О, пацаны, пробую, вот прикупил вот такого вот Кенди Вип 70. Попробую на него. Первая лунка, что-то подошло, глубина 7 метров. Пошел вниз. Ну, вероятнее всего мелкий судачок, либо окунек, может быть. Попробую сейчас. Может, на блесну возьмет. 50-я блесна. Судачья. Колотый лед. Ну, не колотый лед блестящий, а это как бы с голубенькой. С одной стороной одна белая, а другая голубая. Вот он опять возле блесны стоит. А брать не хочет. Потом можно попробовать балансирчики. Подходит, следом еще один. А брать ни один не берет. Ё-моё, зацепилась, надо тебе цепляться в момент. И гоняется прям, ё-моё. Что, окунь?
большая. Вот он. Сейчас мы узнаем, кто это. О, это судачок. Вот такой вот размер. Ну что ж, поклевочку уже увидел. Уже что-то. Ну где мелкий, там может что-то и покрупнее будет. А этого отправляем за бабушкой с дедушкой. Спасибо, что подарил поклевочку, как говорится. Ну, будем ждать, может, где крупный будет. Пацаны едут. Ну, размер, конечно, да. Размерчик, конечно, да. Ну ладно. Еще один, ребята. Такой же огроменный. Интересно, до какой высоты поднимется заблесной. Не пойму. Остался? Нет, нет, остался. Да, ребята. Пока что только вот такая вот рыбешка. Крупнее они нашли. Лунок, наверное, уже штук десяток-то, наверное, точно. Если не больше. Поехали. Иди. Хотя бы брата с сестрой позови. Старших. Пока вот так вот. Ищем, друзья. Пацанам будем помогать. Садись! Так, двойной тягой пойдем. Вот, подвис. О, это самый крупный на сегодня. Бля, чипистый. Какая пасть не порвал. Это самый крупный на сегодня, ребята. Иди за бабушкой с дедушкой. Ой, ой, ой. Еще один. Здоровяк. Ай, блин. Ну, конечно, пока что. Да дай ты, несерьезно. Дергай давай. Ну, может, среди этих мелких покрупнее заблудится. Прям так легко носится от блесны к блесне, блин.
брать не хочет. О, тюкнул. Но не ушел. Но я его не задел. Должен еще раз тюкнуть. О, нифига, как дал. Вот это поклевочка. А сам Гера как? Ну интересно, хоть прям дал хорошо так. Почувствовалась прям поклевка. Я думаю, и вам должно было видно быть. Такой вот гигант. Ну ладно. Ну вот все. Давай, дергай. Деда с бабой зови на разборке. Ой, прям нифига вдарил. Заходи давай. А я отвалился. Ну, мелкий был все равно. Поперек встал. Серега так смотрит, я в лунку затащить не могу. Поперек. Кое-как завел, ну. Вот такие здоровяки. Ну вот и прибыли. Ё-моё. Замело на строчке. Нету рыбы, собаки. Ай, ну иди сюда. Да. А я его отпустил. Ну ладно, сейчас буду собираться. Расскажу вам, что да как было. Ребята, все. Нарыбачились мы. Время у нас... Сколько у нас время? Время 20 минут 5-го. Короче, все. Маленько мы уже не дотерпели. Да ветришься, ё-моё. В общем, уезжаем без рыбы. Рыбу видели? Ну, рыбу видели мелкую. Поэтому, ну ладно, как бы побыли на природе. Поклевки видели, в принципе. Я с десяток видел. Я не, ну, короче, в районе 7-8 штук, наверное, отпустил мелких. Так что вот так вот. Ладно. Проверили ближние рубежи, так скажем. На следующие выходные Новый год. Посмотрим, что там праздники, что будем делать дальше. Так что давайте, друзья, всем счастливо, всем пока.